исполнилось как-то вдруг. Вот бокал наполнился кое-чем, кто сегодня вспомнился и зачем. Из огня до полымя столько лет. Вы живете вовремя или нет? У кого не спрашивай, все земны, а во что окрашены ваши сны? Дни рождения странные, праздники. Живут обманные сквозняки. Вроде только минуло 20 лет. Дунуло и сгинуло, нет как нет. А ни к чему по прошлому слезы ли? Лучше по-хорошему нынче жить. Наливаем рюмочки по полоне, закрываем форточки по полотне. Прибирайся, говорят, обязы. Есть еще одна обязательная песня. Ирочка, малая, иди сюда. Это сюрприз такой для тебя, да. Мы с ней поем две песни. Одну, правда, мы с Игорем Николаевичем уже спели, а вот вторую споем с ней. Это дочь моя, да, Ирина Леонидовна Сергеева. Ну, ты и постоять можешь, молодая, что? Зачем тебе стоять? Да, у молодежи год за пять идет. Знаете, это как война плюс метеорит, который так, как благодаря нашим, да, видеорегистраторам весь мир знает, как нифига себе. Ну, фига себе, замененное слово, понимаете? Не знаю. Когда-то я написал песню и посвятил вот этому человечку, да. Ну, слава богу, до сих пор она, я помню. Николаевич, у меня там все таится, в подкорке, понимаете? А в подкорке у меня тоже самое. Микрофон работает? Раз, два, три. Даже слишком много, да? Потише ее сделай. Уберите вообще, если можно. Я посижу, блядь, куражу. Растерянная память.
снится или нет. В сонном том кино всегда персонал, все вокруг смеются просто так. Собственно, в этом сне им не до сна, не заснуть весною им никак. И еще умеют все летать и клянуться помнить и любить. Но никто не будет вспоминать, но никто не сможет позабыть. Небольшой односерийный черно-белый окроп, чтоб ты все живы и здоровы, и тебе немного лет, и знакомая фигурка в сарафанчике в дорожке. Растерянная память, это снится или нет? Где-то на окраине души. Небольшой односерийный черно-белый окроп, что где все живы и здоровы, и тебе немного лет, и знакомая фигурка в сарафанчике в горошек. И растерянная память, это снится или нет? Невозможно не спеть роман Сапиви, предварив его формулы долгожительства. То есть, дорогие мои, всем нам долгой жизни, всем нам много лет. Нет, это рано еще. И не, много лет можно желать, да? Да. В общем, много лет, долгой жизни. И чего бы ни было, кто бы что там не мутил, природа ли, погода ли, я не знаю, там. Живите, родные. Формула долгожительства. Завтра лучше, чем вчера. Да кто ж до завтра доживет? Колхоз не пашет, где будет цыгане с горля трактора. И не родит ни стебелька, землица без коровика. А мы сидим и вот пьем, как все допьем, так и умрем. А так как все нам не допить, так значит будет тем долго жить. Как мостик к следующему произведению, некие размышления. Знаете, когда я поступил в 70-м году в Казанский государственный университет, я плакал, когда узнал, что его переименовали в ПФУ. Поволжский федеральный. Что такое ПФУ? Нет, КГУ. Я звучу гордо. ПФУ — это не мое. Так вот, я на первом курсе познакомился с человеком, который был старше нас, первокурсников. И мы ходили на речку Казанку выпивать водку. И он все время говорил: ребята, я в армии отравился метиловым спиртом, поэтому, когда я буду пить, вы отвернитесь. И вы знаете, за спиной были такие звуки, которые действовали на неокрепшую психику первокурсников. И мы с Сашкой Таргардяном, с моим дружком, просто сидели на глазах, когда слышали, как человек там это пьет. Наше воображение все, знаете, да, мы представляли. Потом мы вроде видели этого Володю живого, но он в четыре приема выпивал эту водку. И вот это запало, и потом, прошло уже много лет, родились пламенные строки. С какой же ненавистью водку пьют на солнце шахтеры, барды.
воспитатель яслей. И то, что якобы она выводит стронций, ее не делает прохладнее и вкуснее. Напиток корчится и просится наружу, а в горле комом изумленная душа. И кислый привкус алюминиевых кружек живет во всем своей стойкостью страша. И так в зените смертоносное светило. Те, кто решились, тихо просят: не смотри. Глоток другой. И разрывающая сила бьет прямо в копчик, извините, изнутри. Потом удар такой же силы прямо в темя, как старт ракеты, типа «Стингер во плоти». И недожившие означенное время тихонько молят: «Ох ты, Господи, прости!» Дрожат ресницы, уши, руки и колени, мозги мягчают, словно пена для бритья. Но удивительно, что гадость ощущений уравновешивает гадость бытия. И все равно, что происходит с селезенкой, и все равно, кто в Белом доме, кто в Кремле, и рельсы бьют по голове легко и звонко, и не осталось крыс на нашем корабле, и понедельник начинается в субботу, и каждый день вперед с утра на бой, на труд. На солнце водку пить — тяжелая работа. Вот только жаль, за это денег не дают. И когда вот это выскочило из безумной головы, то тут же попросилось нечто релаксирующее, знаете ли. А что такое? Я всегда говорю, если водка это, вот, это 5 букв, да, по горизонтали, то пиво это 4 буквы по вертикали. И вот роман о пиве, он просто невозможен без Евгения Николаевича и его гитары, познавшей все и вся. Смаком в 7 утра глотаю пиво, то, что дымится из-под пробки на ветру, оно вливается вовнутрь неторопливо. Так пьют лишь пиво и лишь только поутру, глоток другой, и наведенные на резкость глаза и мысли возвращаются назад. И унавоженно захарканная местность вдруг превращается в цветущий дивный сад. Над ним парит в лучах янтарного сияния вчерашний грешник, вечный пленник Батуна. И сокращаются большие расстояния, и приближаются иные времена, где нет с утра тоски бахаменного синдрома, а только радость в предвкушении труда. Дорога весело бежит к родному дому. Дорогая, прости, это образ. А там жена, глухонемая навсегда. Старушка-мать печет оладьи хлопотливо. Сынуля режет на баяне краковяк. Ах, почему ж так быстро иссякает пиво? Ах, почему же в этой жизни все не так? Басква. Ах, почему же в этой жизни все не так? И не только он, на самом деле. Все в зале поют. А в стране дураков, дураков не осталось. Все приехали к нам погулять, отдохнуть. А у нас, как всегда, да, темнота да, и усталость. А у нас все путем, то ли как огне, он то под тяжкий вздох, словом стакан, сам себе Бог, сам себе пан, в душу залез, там
лезть в лесу на болот, чтоб лететь в лоб. А у нас днем с огнем подернем без свечки, согреваемся в стужу, а сохнем в арке. И вокруг мельтешат снова человечки, и все меньше и меньше нормальных людей. Под тяжкий вздох хлопну стакан, за тебе дом, за тебе мам, душу за лес, как тем лес, в лесу дубло, в лесу дубло. Сочиняем втроем. Сразу? Я начали мы... Да. Еще...